Всем здравствуйте! Хотелось бы сделать обзор на шлифовальную машинку Deca. Покупал и выбирал я ее, естественно, в интернете. Покупалась она для целей шлифовать брус изнутри дома. Масочка здесь не просто так лежит. Попозже объясню, для чего она мне необходима. Значит, выбирал я из разных брендов, остановился на Deca. Почему? Потому что, во-первых, 400 ватт, по крайней мере, заявленных. Ну и попробовал я шуруповерт дековский. Мне достаточно понравился, поэтому я решил не переплачивать за бренды, деволты, макиты и так далее. То есть я разные рассматривал шлифовальные машины по 6-7 тысяч. И в итоге решил я попробовать Deca. Ну, сдохнет, так сдохнет. 2700 отдал, не такие большие деньги. Значит, шлифуется брус. Брус шлифуется изнутри под покраску. Мне какая-то текстура не нужна. Самое главное просто зашлифоваться до такой гладкой поверхности. Брус профилированный, поэтому до бела я не вышкуриваю. Будет покрываться, значит, укрывной краской. Будет белый интерьер, светлый. Вот. Шлифуем 125-ми дисками, бошевскими. Остальные прям быстро убиваются, достаточно быстренько. А Bosch достаточно неплохие по качеству. Держатся. В общем, 125-м диском я шлифую. Попробовал 60-е, 80-е. Не то. Сразу на раз прохожу 125-м и, соответственно, получаю нужный результат. Брус шлифуется, в принципе, очень хорошо. Я прям очень доволен. Машинка работает. Значит, работаю я с циклоном, естественно, с пылесосом. Много в интернете у нас есть способов, как сделать циклон. Соответственно, я присмотрел один из способов. И сделал из старого пылесоса, который валялся в гараже, значит, уже ненужный. Я, значит, соорудил вот этот вот циклон. Он достаточно помогает мне в работе. Ведро пластиковое, классное, кстати, ведро. Купил в магазинчике, где маслом торгуют, по 50 рублей. Ведро классное. Его хоть с 3-го этажа бросай, ему вообще ничего не будет. Поэтому абсолютно неубиваемое ведро. Значит, схема простая. То есть от пылесоса идет в центр. Здесь прорезается шланг. Он просто, я дырочку сделал и его туда вкрутил. Ну, соответственно, здесь у нас идет всасывание от шлифовальной машины. Тема работает. Не надо тратить деньги на эти строительные пылесосы и так далее. Вот. Я когда работаю со стружкой, что-то пилю, что-то делаю, я обязательно чихаю. Вот всегда чихаю, ничего с этим поделать не могу. И, соответственно, взял вот эту маску, подозревая, что я буду чихать от пыли мелкодисперсной. А действительно, пыль очень мелкодисперсная такая. Вот, в ведре находится. В пылесос практически ничего не попадает. То есть циклон работает прям супер. Вот, и, соответственно, включаешь пылесос, включаешь шлифовальную машину, начинаешь шлифовать. Я ни разу не чихнул. Вот уже заканчиваю 2-й этаж. Вообще классно. Все работает, все крутится, все вертится, как говорится. Вот такая вот у нас получилась шлифовальная машина. Что по шлифовальной машине? Все-таки у нас обзор про шлифовальную машину. Вот, я что сделал? Соответственно, от пылесоса я таким вот образом разместил, так сказать, сделал себе дополнительную ручку. То есть можно
подносишь и шлифуешь. То есть держусь за эту ручку и держусь за сам аппарат. И шлифуем. Когда ты шлифуешь уже не 1 час, с 2 руками прям очень удобно шлифовать. И руки твои практически не устают. В отличие от, если ты бы держал бы шлифовальную машину одной рукой. Слава богу, в наборе идет переходник. В наборе идет переходник. Соответственно, я мотнул его монтажным армированным скотчем. Потому что здесь достаточно такое крепление. Оно легко, значит, снимается. Поэтому мотнул. Соответственно, и получился у нас вот такой вот аппарат. Работает изумительно. Конечно, когда прижимаешь его, он теряет обороты. Вот прижимаю, ну, да, он практически останавливается, но так нажимать и не надо на него, потому что не добьешься ты, когда сильно прижимаешь, какого-то эффекта. То есть здесь вот на несколько раз его проводишь, и у тебя, в принципе, все получается. Результат нормальный. Обязательно, что надо купить, когда... Обязательно надо купить вот такую подложку. Вот такую подложку на тарелку. Иначе тарелку вы убьете быстро. Стоит эта подложка, да, рублей 300 там она стоит. Подложечку наклеил, и к ней очень хорошо приклеивается шкурка. Все замечательно. Обязательно подложку обязательно надо брать. Вот такой вот мой краткий обзор. Дека. Шлифовальная машинка Дека. Вот таким вот образом она у меня получилась. В сборе с циклоном. В сборе с этим пылесосом. Вот, поэтому работаю я без маски. Не чихаю. Ничего, маска не нужна. Супер. Всем рекомендуем. Пока.